Тетяна Шестак. Її ім'я. Ви вже чули і бачили її обличчя у першому сезоні майдансу. Вона була асистенткою Альони Шоптенко у команді Києва. Втім, Таня вірить у власні сили. Тож кастинг до другого сезону проекту вона проходила на роль головного хорографа міста. Тоді ж дівчина назвала її міста, які хотіла б навчити танцювати. Звісно, це Київ, як це моя родина, радний город. Или также мне еще интересен Днепродзержинск. У меня там много друзей, и я знаю, что там много толковых ребят, которые хотят танцевать. От лише результату кастингу Таня не дочекалась и полетела до своего коханого у Сполучені Штати Америки. Або она надто верила у позитивную ответ, або почуття виявилося сильнейшим за мрію. С Димой познакомились на дне рождения у моей подружки. Она позвонила и сказала, что здесь прям супермен, который мне очень-очень нужен. Я приехала, такая вся при и Дима меня угостил коктейлем. Когда я отлучилась, другая девушка пригласила Диму на танец. 5 утра, и мы все начали разъезжаться. И его друг, та нервничаешь, решил мне немножко поддеть. Я решила в тот момент с ним поспорить на 100 долларов, что я его в течение ровно одной минуты сейчас заберу, отобью от этой барышни. И я подхожу, так становлюсь между ними, беру Диму за руку и так... Милый, ну что ты, погулял и хватит. У нас дети все-таки дома, пора идти домой. Барышня разворачивается, дает пощечину Диме и уходит. А он вот как взял меня за руку, говорит, идем домой. Кивнул. И дальше он мне не звонил две недели где-то. Я улетела в Турцию, он улетел по работе в Баку. Единственный способ у нас общения – это интернет. Моя. Я хочу тебя поздравить, ты прошла в проект. Но в таком случае я могу еще раз поздравить, потому что ты получаешь днепродержи. Ммм, так у меня именно двойное бинго. Спасибо большое, я очень за. Ну, какие-то рамки, да, вы мне расскажете, когда, что. Либо ты вылетаешь завтра, либо ты не в проекте. Завтра. То есть это мне надо взять, поменять билеты, да. И реально приходится вам отдавать вам ее, чем я хранил. Не очень доволен. Дмитро планував освідчитися Тетяні і призначити дату весілля. А вона має летіти на два місяці раніше ніж планувала. Заради проекту дівчина має перервати таку омріяну подорож та екстрено повернутися до України. Вибір нелегкий. приехали дети, купили цветы, плакаты нарисовали. Так что, ну, что делать? Ждем. Таня должна была прилететь три часа. Ну, потому что никакая сила бы ее не, оставила бы в Америке. Ее ждет здесь Майдан. За несколько часов ожидания в аэропорту девчина так и не появилась. В Борисполе мы прождали ее, честно, два с половиной часа. После того, как мы поняли, что ну, уже начали приходить совершенно другие рейсы. Очень сильно хочется с ней встретиться. Очень много людей да. собралось, она об этом не знает. Мы надеемся на это, что она доедет и поможет нам выиграть. После того, как я опоздала в Борисполе, то есть это не по моей вине было, вы не подумайте. Я решила, что, наверное, бы дети меня не встречали второй раз. раз три, Расстроена, конечно, естественно, внутри, потому что моя вторая половинка осталась сейчас в Америке. И тут неожиданное обстоятельство, что вот Днепродержинск хочет меня, и поэтому я сейчас с ними здесь в <связывая>